мастерская токаря-расточника. Это станок как называется? Это расточной, да? Это токарный станок. Там всякие запчасти, всякие железки. А вот это расточной. Сейчас тут растачивается блок. Это на какую машину? Нива 2121, да?
Не, вот этот инструмент. Хонингование этого, да, блока. Вот это сверлильный, видишь? Это станок долбежный.
Старенький, но рабочий. А это сверлильный станок. Какого они у тебя года? 81-го. 81 год. Вот заточной самодельный. Перести, точить до сверла. Заточной самодельный.